Добрый день. Мы начинаем презентацию модернизации инженерных сетей жилых зданий. Умные решение от компании «Энергосистема». Наша компания занимается автоматизацией инженерных сетей уже более 10 лет, позиционируется на системах учета, регулирования энергосберегающих модернизациях, тепловых пунктах, системах балансировки и так далее. Сегодня мы расскажем о передовых разработках в этих областях. Когда мы говорим о модернизации инженерных сетей, мы должны понять прежде всего, что входит в это понятие. Каждый из нас, получая платежки, понимает, что наибольшие затраты мы несем на оплату услуг отопления. Если мы посмотрим на динамику изменения цен за последние 10 лет, то мы увидим, что тариф на отопление за последние 10 лет увеличился в 7,5 раз. Это очень много, каждый из нас это на себе ощутил. На этом слайде мы видим две диаграммы, которые описывают капитальные затраты в целом при термомодернизации и составляющую, которая идет на модернизацию инженерных сетей в них. И на второй диаграмме, соответственно, экономический эффект от их внедрения, то есть насколько уменьшится наша платежка. Это данные по термомодернизации более 20 зданий, которые провели компания Хенкель. Что мы видим? То есть если мы вложим около 30% в капитальных затратах на модернизацию инженерных сетей, то мы получим около тех же 30% экономический эффект на уменьшение платежей. На сегодня это одно из самых эффективных мероприятий. И если мы обратим внимание на существующие инженерные сети, на проблемы, с которыми сталкиваются каждый из наших жителей, то есть это уменьшение температур, жалобы о том, что людям холодно, модернизация инженерных сетей может эти все проблемы решить. С чем мы сталкиваемся в повседневных наших обследованиях? Состояние инженерных сетей у нас, к сожалению, критическое. То есть это устарелые сети, которые никто не обслуживал, они уже пришли в основном в негодность тепловая изоляция в плачевном состоянии. То есть, если мы говорим, что на сегодня есть требования к изоляции трубопровода, что толщина этой изоляции должна быть не меньше самого диаметра, то есть это не меньше 40-50 мм, на сегодня такой изоляции в принципе на жилых домах нет. Мы на слайде видим практические примеры, то, что, с чем мы сталкиваемся, это демонтированная автоматика, которая прикручена проволочкой. И что мы можем с этим сделать. Работы по термомодернизации можно разделить на определенные этапы. Это подготовительные работы, в рамках которых происходит обследование сетей, дефектование их и определение объемов работ. В дальнейшем определяется уже направление первичной модернизации, то есть это выделяется затраты на отопление, прежде всего оценивается необходимость капитальных затрат по сети горячего водоснабжения. И принимается уже решение как бы, по выполнению работ с указанием конкретных сроков и окупаемости. Применительно к программе Энергодом мы можем выделить следующее направление модернизации инженерных сетей. В нее входит домовой учет. Это позволяет, если счетчик отсутствует, установить его и платить именно за то, что вы потребляете. Тепловой пункт – это пункт, который централизованно регулирует носитель на весь дом. То есть его задача Ограничить проток тепла в соответствии с погодозависимым регулированием и подать вам тепла ровно столько, сколько необходимо в данный момент. Балансировка системы отопления или горячего водоснабжения. Цель балансировки это принять теплоноситель после теплового пункта и равномерно распределить его по всему зданию. Это делается для того, чтобы каждый житель многоэтажного дома потреблял равномерно тепло и у каждого был не менее нормативного температура внутреннего воздуха. То есть во всем доме температура должна быть в диапазоне 20-22 градуса. Для того, чтобы этого достигнуть, делается балансировка. Кроме этого, вы можете установить на отопительных приборах регулирующие клапаны и так называемые распределители тепла. Это необходимо для того, чтобы каждый из жителей начал платить уже по факту именно его потребления каждого его отопительного прибора. То есть если э, вы уезжаете в командировку или вам необходимо просто уменьшить температуру носителя, то есть вам комфортнее не 22, а 19, вы можете уменьшить с помощью такого регулятора э, тепловой поток на батареи и э, распределителем тепла учесть это изменение. Вы будете платить именно на ту за ту температуру, которая вам комфортна. Такие устройства можно устанавливать как в квартирах, так и на общедомовых сетях, то есть, к примеру, если у вас отапливается лестничная клетка. И последнее мероприятие, которое делается в рамках этой программы, это замена трубопроводов и их утепление. В данном случае мы говорим, прежде всего, о замене трубопроводов стальных на пластик внутренней сети и их утепление современными такими материалами, как минераловатные маты, пенополистирольные полуцилиндры и так далее. Ходим дальше к такому термину, как автоматизированное, создание автоматизированной системы мониторинга и управления. Этот термин в себя включает комплексное видение объекта и при вопросе, зачем нам все это надо, работает ли тепловой пункт, выполняется ли балансировка, у собственника есть всегда ответ. То есть он видит реальные данные с объекта и может принять для себя адекватное решение, насколько эффективно эксплуатируется система. Если мы обратимся к требованиям норматива, то есть такое понятие классификация инженерных сетей. Точно так же, как аудитор классифицирует ваше здание на выполнение нормативов и энергоэффективность точно так же есть классы энергоэффективности по инженерным сетям. Их всего 4. И если у вас класс D, значит ваша сеть не энергоэффективна. Ее надо оптимизировать дополнительно. Остановимся на построении системы учета. То есть, когда вы устанавливаете по батарейные распределители. Важно увязать их с показаниями основного домового учета, чтобы видеть именно распределение по каждой квартире индивидуально. То есть это система сбора данных, которая включается, как мы уже видели выше, в автоматизированную систему мониторинга здания и является просто ее составной частью. Блочные тепловые пункты. Много здесь говорить не будем, очень много информации на эту тему. Остановимся только на некоторых важных моментах. На сегодня есть однозначное требование, что тепловые пункты должны быть в систему, подключены в систему диспетчеризации и мониторинга и давать информацию о соблюдении тех или иных технологических режимов. То есть у пользователя должно быть понимание, какой температурный график на тепловом пункте насколько эффективно работает сейчас система и собираться статистика, к примеру, по отработке авариек с оповещением пользователя, если они возникают. На этом слайде мы видим пример системы диспетчеризации и мониторинга, то есть здесь красненьким выделены Аварийные моменты, когда, допустим, давление падает в сети или не соблюдаются температурные режимы, все это дает возможность оценить, насколько эффективно эксплуатируется та или иная система. Балансировка однотрубных сетей отопления. По балансировке важно выделить следующее. 80% существующих систем отопления у нас однотрубные. Это специфические системы отопления, которые, как правило, вертикальные для многоэтажных жилых зданий и имеют ряд особенностей. Если обычную двухтрубную сеть можно ограничить регулятором перепада давления, то однотрубные сети регулируются только с помощью так называемого регулятора расхода. Выглядит он таким образом. То есть это устройство, которое ограничивает проток в стояке не более чем какой-то расход. То есть, к примеру, 300-400 литров в час. То есть, этот расход, который необходим этому стояку для нормального функционирования. Требование энергофонда обязательно, чтобы эти регулирующие органы были автоматическими. То есть вы не можете применить по этой программе какие-то ручные запорные органы, шайбы, только автоматически регулирующие клапаны. Они могут быть вот такого вида, или вот такого с электроприводом или с термоприводом. В чем особенность именно однотрубных сетей? Однотрубные сети они требуют вместе с уменьшением температуры носителя уменьшения и его расхода. В каких диапазонах делается это уменьшение? Теоретически, если мы обратимся к справочникам еще 40-х-50-х годов, там приводились данные снижения расхода в зависимости от температуры до 70%. Практика показывает применение балансировки систем однотрубных, что снижение расхода происходит в диапазоне до 30-40%. Можно ли выполнить балансировку с использованием все-таки ручных каких-то манипуляторов? с помощью шаровых кранов, с помощью вентилей ручных, или э, все-таки есть смысл делать это все автоматически, несмотря там на какие-то э, желания сэкономить. То есть, если мы обратимся к э, методике расчета энергоэффективности, мы можем проанализировать э, процент экономии от э, применения шайб или ручных клапанов. Процент экономии с использованием автоматических регуляторов расхода или процент экономии с использованием автоматизированных систем, которые регулируют сеть и по температуре, и по расходу. Проведя эти расчеты, каждый из вас их может для себя выполнить по методике, вы получите значение 2% для ручных клапанов и для шайб. 4% для использования регуляторов расхода и более 20% для использования автоматизированных систем балансировки с использованием температурной коррекции и ограничения протока в стеках. Обращаю внимание, что термомодернизация должна выполняться комплексно. К сожалению, установка просто теплового пункта не даст вам ожидаемого результата. Существует такой миф, что установив тепловой пункт, вы полностью сбалансируете систему, она как-то сама отрегулируется, это не соответствует действительности. Практика показывает, что установив тепловой пункт, вы всего лишь навсего на тепловом вводе выставите температурный режим и подадите в дом носитель заданного, заданной температуры в соответствии с температурным графиком, который определяется температурой наружного воздуха в данный момент. Все проблемы последних стояков в системе, они остаются. Все проблемы каких-то нарушений в сети внутренней, как-то это теплые полы, завышенная поверхность нагрева у радиаторов, зауженные трубопроводы, от этого никуда вы не денетесь, и проблема разбалансировки она остается. Решить ее можно только с использованием системы балансировки в комплексе с тепловым пунктом. Именно поэтому программа «Энергодим» позиционирует оба этих технических решения как комплексные. Вы не можете сделать только тепловой пункт или только систему балансировки, только одно и другое. Такой подход он позволяет получить наибольший экономический эффект и решить как погодозависимое регулирование на головном вводе, так и проблему разбалансировки системы и разности температур в квартирах у каждого из жильцов. Система, которую мы предлагаем, система Smart Баланса, она была рождена именно исходя из э, практических э, наработок, когда мы поняли, что установка теплового пункта с регуляторами расхода, э, которые есть на сегодня на рынке, э, неэффективна, и не дает того экономического эффекта, который был бы желаем. Более того, если мы обратимся к теории балансировки сетей однотрубных, там указано, что температурная коррекция однотрубных сетей должна выполняться только с ограничением протока по каждому из стояков. К сожалению, сделать коррекцию регуляторами расхода и по температуре, и по расходу мы не можем. Они имеют другое значение – их цель – максимальный проток в стойке ограничить не выше, чем какой-то определенный, который установил наладчик. Поэтому мы были вынуждены разработать свою систему, которая и ограничивает проток на стояке, и при этом выдерживает погодозависимый график по датчику температуры. Тем самым наиболее оптимально, работая в комплексе с тепловым пунктом. То есть тепловой пункт подает температуру заданного значения по погодозависимому графику, а система балансировки равномерно распределяет носитель по системе отопления и возвращает его к тепловому пункту заданной температуры. Остановимся на последнем типе балансировки, как наиболее перспективным и энергоэффективным. А сегодня мы разработали такую систему, она называется Smart Balance. И состоит из регулирующего клапана с электроприводом, из датчика температуры и системы микропроцессорных контроллеров, которые выполняют автоматически каждый момент времени регулировку по стоякам. На этой диаграммке вы видите графики изменения температур и график изменения реального протока в стояке. Если мы обратим внимание, то изменение открытия клапана в данный момент, а это в режиме запуска, то есть когда у нас, как правило, перетоп идет, находится в пределах всего там, до 10%. До 10% открытия при данных режимах достаточно для функционирования вашей системы. Именно поэтому такая технология балансировки, она наиболее эффективна и позволяет оптимизировать вашу систему отопления таким образом, чтобы было и комфорт, и экономия. Система Smart Balance у нас зарегистрирована в Минрегионе как наиболее эффективное решение для однотрубных сетей отопления рекомендуется к использованию инженерами. Особенность Smart Balance, которую мы на практике видим, это надежность и простота работы, энергоэффективность. Практика применения этих систем показывает, что экономия составляет по некоторым месяцам до 60%, а в целом за год не менее 20 и до 40. Срок окупаемости таких систем 2-3 года. Эта система полностью автоматизирована. Она исключает какое-то ручное манипулирование, то есть вы запускаете систему в наладочном режиме, составляется акт определенной формы и дальше система функционирует автономно. При этом у председателя есть информация о ее работоспособности. Система мониторинга снимает данные с каждого стояка. Он видит онлайн каждый стояк, открыт, насколько и какая температура протекает. При этом практика показывает, что дисбаланс на домах в такой степени, что клапаны могут быть открыты в диапазоне от 20 до 80 процентов. Поэтому это на сегодня самое актуальное при модернизации инженерных сетей. Это их восстановление. То есть вы можете дать вторую жизнь им наименьшими затратами и получить максимальный экономический эффект. Ну и вернемся к реконструкции сетей в целом, то есть это при замене трубопроводов и их теплоизоляции, на что еще вы можете обратить внимание. Это фотографии, которые показывают реальные ремонтные работы, с которыми мы сталкиваемся на жилых домах. Это вот выполнена реконструкция. И если вы обратите внимание, очень часто не выполняются соосности трубопроводов при ремонтах. И качество выполнения работы оставляет желать лучшего. Пример теплоизоляции вот на фотографиях, который очень плачевен. Изолирует чем угодно то, что есть под руками, и считают, что оно достаточно. Один из примеров комплексного решения термомодернизации сетей отопления – это портовая 12, где установлена система автоматической балансировки и тепловой пункт. Вложения составили более 800 тысяч, и при этом окупаемость составила всего полтора сезона. 460 тысяч получила СМД компенсация от государства. И общая экономия за два отопительных сезона составила у них 609 тысяч гривен. И давайте проанализируем по диаграмме распределение экономии за эти два сезона. То есть мы видим. Статистические данные потребления объекта за последние три года с 2015 по 2018 год до внедрения системы балансировки ЕТП. И, и с 2018 по 2020 потребление падает с 500-600 гиакалорий за отопительный сезон до 400, а в 2020 до 336. Экономический эффект виден по месячным данным потребления. Мы видим, что в ноябре 18, сезона 2018-2019 годов экономия составила более 50%. При годовом показателе 37%. При этом за сезон 2019-2020 годов отопительный у нас экономия достигла более 40%, 41,9%. Это довольно хорошие показатели. Минимальный процент экономии, который получен при таком комплексном подходе, составляет не меньше чем 20-25%. Самый лучший показатель на сегодня у нас ⁇ это экономия до 50%. 48 с небольшим процентом мы достигли при установке автоматизированных систем на доме, подключенном к центральному тепловому пункту. На сегодня нами реализовано уже больше 28 объектов и сэкономлено нашим клиентам более 37 миллионов гривен. Оцените экономический эффект, возможный для вашего дома, вы можете в среднем, по данным нашей статистики, до 50 тысяч гривен вы можете сэкономить на каждую тысячу квадратных метров. Более трех лет уже наши системы эксплуатируются, онлайн, без всяких остановок. И 25, более 25 тысяч геокалорий мы уже сэкономили. Чего и вам желаем.